Вот дурного Мишку утешала девчушка в изувеченной избе. Не плачь, не плачь, сама не доедала, полсухаря оставила тебе. Снаряды пролетали и взрывались, смешалась кровью черная земля. Была семья, был дом, теперь остались совсем одни на свете, ты и я. А за деревней рощица дымилась, возражена чудовищным огнем. И смерть вокруг летала злой птицей, ведь до нежданной приходила в дом. Миш, ты слышишь? Я сильная, не плачу. И мне дадут на фронте автомат. Я отомщу за то, что слезы прячут, за то, что наши сосенки горят. Но в тишине свистели пули звонко, зловещий отблеск полыхнул в окне. И выбежала из дома девчонка. Ой, Мишка, Мишка, как же страшно мне! Молчание, ни голоса не слышно. Победу нынче праздную страна. А сколько их девчонок и мальчишек осиротила подлая война.